это я сама себе думаю, это не он мне сказал. Ну, попробуй, ты носишь с кабинета в кабинет, и ты кому что-то даешь, и, блядь, таким образом ты можешь кое-что подкупить. А так он и сделал, что та же самая вся кухня, только все в электронном и Я ему приношу документы врачу, чтобы, допустим, я кивину не скажу, давайте вам хоть оставлю, ну, вдруг надо будет, Все военные военный квиток, это если это же и надо будет, тяки, оригинал я срублю что ты не бегаешь с этой справкой, а ты приносишь ему, и он в электронном виде отправляет туда им. Кому им, я не знаю, блядь, туда им. Чтоб типа ты не мог сунуть взятку где-то. Вот как ты говоришь, договориться, чтобы инвалидность была Кому? Кому? Может, специально делаешь, Может специально. Хотя мне говорит, вот дали вторую группу по жизни. Как это было тогда, когда было не Может, сейчас все помянешь, блядь, уже не надо. Говорю, так а что этот Козуб, говорю? мне, ну, ну что за бред, блядь? Ты, ну, если не надо был военный цветок, что ты, пять дней не позвонил, и не сказал бы? На карточке написано, что я за кордон. Он мне достал Я говорю, скажите фамилию. Я же что он вот что-то я такое помню. Я говорю, может, вы помните, потому что медсестра. Помните, я просила ее спрашивать, она уже заходила, мы ее спрашивали. Потому что, ну, что-то я такое помню. Нашел карточку. Вы за кордоном были? Тут написано, вы за кордоном. Я говорю, не была за кордоном. Вы вообще не были за кордоном? Я была. В смысле, когда война, я говорю, я не была за кордоном. Нахуя ты написала на карточке, что я за кордоном? Так, что, блядь, за бред вообще? Теперь вся кухня начинает сначала. Наша песня хороша. Начинать сначала. Он мне говорит, может, поляжете в стационар? Я mm -hmm. Я в стационар не хочу, потому что, во-первых, во я работаю. Во-вторых, говорю, смысла нет. Я ему ни таблеток, не даю, ни никаких тарсов не понимаю. Я никогда не давала. Все время занятиями, все на Это раз. Во-вторых, он в быту он сам себя не обслуживает. Он даже не может. Он не может. И мы сколько мы ходили, мы ни разу не лежали. Мы просто приходили и уходили. Ну, может, дневной, я говорю, ну, не получится. Я с кем-то посоветую, сказал, там что-то я для пам'ятаю, перезвоните, типа, в понедельник после обеда, может, я так договорю, чтобы вы раз в неделю приезжали. Но раз в неделю, да, я могу с ним приехать, не вам отпроситься, я не знаю. Договориться там, где-то. Мне опять в кухню скажут, что там надо лежать и еще я не могу. Ну, я просто не могу, а жить, я спрошу. мне кажется, что он не сильно компенсирован. до конца, наверное, не понял.